Мой день за 1 минуту. Вчера мы приехали на побережье Финского залива, поэтому сегодня утро началось с завтрака и некоторых задач по учебе. Потом с мамой мы пошли гулять по милым тропкам в лесу. Просто почувствуйте, какое умиротворение и спокойствие было в Сестрорецке. Дальше мы выпили лимонадик и съели чизкейк в заведении на побережье. Просто посмотрите, какая мама у меня красавица. И пошли купаться и загорать. Никогда бы не подумала, что такое чудо может быть вблизи нашей северной столицы. Вечером мы поужинали в Евразии и снова пошли нахаживать свои километры. Прогулялись по побережью, проводили закат. Очень устали, но день был просто супер. Подпишись, у меня интересно.